mark the understanding of intususceptio between 14th and the 18th century. This is a very small part of a very large project, so I will only touch briefly the 14th century and talk a bit more about the 18th century, but the main interest will be the turn from the 16th to the 17th century. And thanks for having me, and thanks for allowing me to not to talk. It's in your own best interest. In 1709, René Antoine Fachot de Réaumur, my French isn't very good either, so published in Histoire de l'Académie Royale des Sciences the paper on the shells of terrestrial and marine animals, and introduced the distinction between two different modes of growth. Intususceptio, literally taking in, and juxtaposition. Quote, the little parts of matter which are about to merge with those that already make up the body, and which thereby increase its size, can be added to it, the body, in two different ways. When those parts attach themselves to those that already make up the body only after having passed through this very same body and having been prepared in some way rendered fit to occupy the place to which they are directed, this mode of growth is called growth through vegetation or, this is important, in the schools, growth through intususceptio. Difficult. The second mode of growth takes place when the parts that increase the size of a body are applied to it without any previous preparation in this very body. And this is what is called growth through apposition, or in terms of the schools, through juxtaposition. The first mode of growth, intususceptio, in other texts, requires a passage of food through the body and some qualitative change that allows its assimilation. Juxtaposition can apparently take place without any further modification of the ingested food. The very terms apposition and juxtaposition make clear that in the second case, an ingression and an intrusion of matter into the growing body is no precondition either. The new dependent matter is just put next to the already In 1664, Gérard de Cordemois used the same terminology in Discours prononcé dans l'Assemblée de Monsieur de Montmont, touchant le mouvement et le repos, an appendix to the posthumous edition of Le Monde de Monsieur Descartes. Cordemois claims that his theory of matter, he's an atomist, is capable of explaining the difference between juxtaposition and intususceptio. And he makes it explicit that this difference is at least in part a question of spatial orientation, not special, spatial space. Bodies that grow through juxtaposition come in touch with additional matter on their outer surface. Bodies that grow through intususceptio allow the additional matter to transit to the inside. Objects that grow through juxtaposition share at least one surface with the matter that is meant to increase their size. Objects that grow through intususceptio flow through small, that make bodies grow through intususceptio, flow through small spaces within the growing body until they arrive at a location that blocks their focal movement. In a 1646 letter, you see we are moving by Descartes to William Cavendish, we find echoes of the distinction as well. Quote, I have nothing particular to say regarding the generation of stones, only that I distinguish them from metals in that the little part that constitute metals are notably more bulky than their parts of stones. And this is the essential part, that I distinguish them from bones, hard wood, and other parts of animals and plants, in that they do not grow like those organic parts,
using some liquid that runs through little ducts into all places of their bodies, but only through the addition of some parts that are attached to the outside or else enter the inside of their pores. Stones and other inanimate bodies are distinguished from living substances in that their growth happens through parts that are attached to exterior or interior surfaces. Living bodies depend on a liquid, transporting the matter that is needed for growth to all places within their body. A similar distinction can already be found in a manuscript by Descartes from 1637. There are two modes of growth, one for dead things and those that receive no food, and it happens through simple apposition of parts without any change, or at least without much change. This is how stones and similar things grow without a big change of the parts. The other mode of growth is that of living things, that is, those that do receive food, and it always happens with some change of the parts. For various parts of various shape coming together are mixed, and through this mixture they act on each other until some acquire definite shapes. Less fluid parts constitute the hard body, through which various little rivers run everywhere that are full of a mixture of everything. And the bigger parts that are contained in these little rivers gradually ascend adjacent places, pushed by the slighter parts, and this is how nutrition takes place. We need to concern us with the details of Descartes' mechanical explanation here. It's just important to know that he distinguishes growth in inanimate and animate substances, and that the underlying mechanisms differ. In the case of inanimate substances, the matter needed for growth is simply added to the body and does not undergo much change. In the case of animate substances, parts move through the body and are not merely attached to the surface. At some point, the further movement of the part is blocked, it stays in place, and thus contributes to the growth of the whole. The history of this dichotomy does not start with Descartes. As Denis Deschênes has pointed out, it can already be found in the 1632 Cursus Philosophicus by Rodrigo de Ariano. Quote, still, nobody can deny that fire grows only through juxtaposition, assimilating matter that is close to it, much as water is increased. Put water into a cup, the water, in a sense, grows. But plants and other animal substances do not grow through juxtaposition, but through intussumption. That is, by attracting food through pores that has been divided into very small parts, and converting it in themselves. Only living substances grow through intussumption. This process involves an attractive force that pulls food into pores so that it can be converted into living matter. None of this happens in inanimate substances. Ariaga more or less seems to take the very concept of intussumption for granted. So, and this is now the stuff that is actually new. It may come as a surprise to some that intussumption was hotly debated before Ariaga. Before I can explain this debate in more detail, it helps to look briefly at Aristotle's De Generatione and the commentary tradition, because this is the place where the concept of intussumption evolves. According to Aristotle, every valid theory of the growth of living substances must take into account the following principles. A. Each part of the growing object possessed of size is larger, of flesh, if it is flesh. B. Something accedes to the thing which grows. And C. The thing which grows is preserved and remains. Book 1 of the Generatione, chapter 5. Translated into today's English, the first principle states that when a living being grows, it does not grow only one body. Growth is uniform over the whole body. The second principle requires that growth consists in the accession of something. When I heat a balloon, it becomes larger, but it does not grow because the quantity of air in the balloon
think. The third principle demands that the growing thing persists through growing. If a dog or its tail grow, they are not transformed into a different dog or tail. Now the problem is that principles A and B seem to be incompatible. Each part of the growing thing grows and something comes to the growth. Why? Because it seems to if both principles were valid, they would either have to be two bodies in the same place, or the growing body or the food would have to be incorporated, thereby being able to be in the same place as the growing body. The guiding intuition of those who defend an account based on its assumption seems to have consisted in the idea that if food is in some meaningful sense within the human body, it can contribute to the growth of all parts without being in the same place as the human body. In this context, pores function as the main concept in order to explain how food can reach all parts of the body and compensate for its depletion due to the effects of natural heat. Food that is assimilated in pores is food assimilated through consumption. And this is what I have to say about the 14th century, because this theory was developed in commenting on the Generazione by people like Marsilius of Ingen and Albert of Saxony. But among Jesuits, Jacob was a Jesuit, and I'm now talking about his predecessors of the order, the notion of intussumption was not very common. Toletus believes that juxtaposition in pores differs essentially from juxtaposition in animate substances because it is based on a union between food and living matter. But he believes that both processes are forms of juxtaposition. The Koning-Vincenzos are even more radical. For them, the process that takes place in the assimilation of food is not at all different from what happens when a piece of wood is burned and turned into fire. Ruvio seems to subscribe to a theory that is similar to organic juxtaposition of time and Toletus. And at the same time, he wants to maintain that we also can talk about intersumption. And now I will look at this landscape in a little bit more detail. According to Toletus, the part of living matter assimilates that part of food which is opposed to it. In Latin, sibi juxta positum. This raises the question how then the assimilation of food is different from improper growth as we observe it in non-living substances. After all, fire assimilates that part of the wood block that is opposed to a part of fiber. Unfortunately, Toletus remains somewhat vague. His point of comparison is not fire, but the addition of water to water. If we pour water into a vessel containing water, this growth of water is, according to Toletus, purely quantitative. With regard to food in a living body, the situation is different. Here, juxtaposition causes, quote, generation and change. So for Toletus, nutrition and growth presuppose juxtaposition, but this organic juxtaposition differs from juxtaposition in inanimate substances. It is based on a union between food and body. The Koning-Vincenzos take an even more radical stance. Food in pores is assimilated through juxtaposition. Assimilation of food thus depends only on the continuity between a part of food and a part of surrounding living matter. Those parts of living matter that lie behind the part, in contact with the part of food, do not grow themselves, much in the same way in which only those parts of fire can assimilate wood that are in direct contact. So whatever part of a living body is not in direct contact with food cannot grow in the strict sense of the word, but only immediately, that is, by being part of a body part that, as a whole, grows, although only through its
But this leaves the proponents of this view open to the objection that since juxtaposition takes place in inanimate substances as well, organic substances cannot be said to grow in the strict sense of the word. On the micro level of growth around one pore or vein, we must take into account that veins and pores are cavities embedded in solid matter. And with regard to this solid matter, there are only two possibilities. Either food invades the solid matter in order to be assimilated, or the assimilation takes place in the respective cavity. In any case, the piece of matter to be assimilated can only contribute to the growth of the adjacent part of solid matter by being added to it continuously. This is juxtaposition, the kind of growth to be observed in inanimate substances, like fire and water. Bouvier accepts this argument as far as the assimilation in pores is concerned. Food cannot be in the same place as the living matter growing through its assimilation. The same would be true for living matter generated somewhere in the pore and then transported to the part of living matter in question. So the hypothesis that the conversion of food into living matter could take place separately is false. Growth cannot be based on the interpenetration of bodies. Spatial contiguity is the only alternative to interpenetration. Transport through pores is the only conceivable mechanism that allows food to come into close proximity of a body part. Spatial contiguity of food to the living matter that is nourished by it is juxtaposition. Therefore, juxtaposition is the only conceivable mechanism for expression. And it is food itself that is juxtaposed to living matter, not a previously converted piece of living matter, because the unity of the growing living part must at all times be assured. So we can't imagine that we have a pore or a vein, and food is floating around in the pore or the vein, and is then converted without being in connection with other living matter, and then attached to the living matter of the body. Because this would mean that all the time we have tiny little parts floating around in ourselves that are not really part of our body because they are not connected to the living matter that constitutes body. So Rubio's way out is to describe this process as a kind of a dynamic equilibrium in which generation of new living matter and the creation of new pores through excretion, the residual of the growth process, balance each other. Just a technical problem. Please. Sorry. So, brief summary in between. Toletos had conceded that only juxtaposition is a mechanism that can explain growth, but had claimed that in living bodies this mechanism follows other laws than in inanimate substances. Bouvier's analysis provides more details. Organic juxtaposition depends on pores, is continuous, and consists in a merge between food and living matter that at all times preserves the unity of the organic body, so that there are no free-floating particles of organic matter that would then be glued to existing parts of the body. But he still wants to hold true to the idea that intersumption has a role to play in growth as well. So for Rubio, intersumption is no longer a process of assimilation of food in pores, but designates only the transfer of food through veins and pores. The medieval authors had distinguished between juxtaposition and intersumption according to the place of growth, either in porous or non-porous parts of the body. For Rubio, both seem to be two stages of one process, transport and assimilation. The same point of view can be found in a secular philosopher of the roughly same period, in Mosia de Llanas' Commentary on De Generazione e Corruzione from 1604. Living matter grows because blood in a pore exists next to it. Sanguine recepto in poro qui est juxta illa.
preposition juxta and the contrast with vincus intus. This is what we have to look at. It's not firmly established as a nominative term. But this does not preclude the possibility that we grow through intersumption. In other words, we can defend the notion of intersumption against the arguments that all growth in inanimate and inanimate substances happens through juxtaposition. We just have to redefine the term so that it is no longer tied to the micro level of what is going on in pores and veins. Instead, its frame of reference is now the whole living being. To be in something, to exist into, is after all a relation that depends on its relato to get a precise meaning. When Ruvio claims that transport of food within the body is intersumption, he seems to presuppose such a relativized understanding of being into. The Dominican Buns employs a similar strategy in his attempt to prove that neither porous parts nor solid parts of a living being grow at all. Porous parts do not grow because pores do not grow themselves. They are just instruments of growth. For this, he gives two reasons. First of all, and this is very obvious in a way, pores are holes, and as such, no part of the body at all. There's a hole in my body. The hole is not a part of it. Moreover, pores fail an essential test for growth derived from the axioms of growth mentioned above. If a pore is filled, it does not persist. Another new pore is created. The solid parts that exist between pores cannot grow either. If a given part of living matter persists as such, it cannot become bigger, because then it will not be the same part anymore, presumably because quantity and extension are essential qualities of matter. If a given part of living matter becomes bigger, it therefore does not persist. But then its increase in size cannot be qualified as growth, because Aristotle's axioms of growth require that the growing thing persists while it grows. This may look like a reductio argument against Aristotle's axioms of growth. But the way out of this uncomfortable situation is a change in the frame of reference. While we may have problems to articulate coherently how pores or the matter between them grow, it is very well possible to claim that arms, legs, or hair are capable of growth. Quote, when Aristotle says that anything that grows, grows in every spark, he speaks of sensible parts that can be perceived through the senses. The double use of sensual senses is in the Latin original. It's not just a mistake of interpretation, and it shows how important it is for Bunyan to emphasize this very point. The underlying process may not qualify as growth in the Aristotelian sense, precisely because the capability of growth is an emergent property that can only be articulated on the level of what is openly perceivable to us. But then, we must redefine the parts Aristotle is talking about as those parts that can be directly perceived as growth. Brief conclusion. The 18th century use of the concept of intersumption is rooted in scholastic theories of nutrition that originated in the 14th century. Intersumption is stated to solve the problem how food can contribute to the growth of the living body in all of its parts without being in the same place as these parts. Aliaga repurposes the concept as a criterion of life. Intersumption presupposes the existence of pores. This premise is in itself not problematic, but it does not contribute to a better understanding of growth because pores themselves do not grow. Some parts of the body are not in touch with pores. This leads to Vincus and the Cornelian senses to abandon the notion of intersumption. All growth is juxtaposition, either in a qualified or unqualified sense of the word. Mosia de Liana and Ruvio disagree,
They still believe that the concept can be used in theories of growth if it is redefined to capture the fact that food is inside the human body rather than inside a pore or a porous part. This redefinition exploits the fact that the exact sense of being intus depends on the respective frame of reference. Barnes uses a similar argumentative move. Growth is a concept that can only be applied to sensible parts of the living body. Processes we cannot perceive do not qualify as growth. It seems to me that neither Péaumur nor Descartes or de Moivre were aware of the details of these debates. Apparently, they were taken in by a model that on the surface seemed to promise a mechanical explanation of life and its underlying processes, and enjoyed the authority of the schools. This is an important point in the context of the conference. To which extent their understanding of intussumption could in fact be reconciled with scholastic tolerance is a matter for further research. Thank you. Понятным причинам были, прежде всего, в Нидерландах.
использовали непосредственные полемики против них со стороны самого Дюкарта, потому что они последовали, прежде всего, естественно, имеется в виду нидерландский кризис, то есть запреты партизанства в Утрехте, Лейдене, особенно полемика между Гинзбургом Боэцем и Дюкартом, известно очень. Все это довольно хорошо исследовано. Я сосредоточусь на экономическом процессе. Если говорить уж откровенно, то я ее считаю более интересным, так сказать, мейнстримом, задающим стандарты, по крайней мере, для физики и теологии в Англии. Прошу прощения. Во-вторых, я ограничусь только первым периодом рецензии и реакциями философии Декарта. То есть, условно говоря, временем публикации «Медитации» 1641 до первой официальной реакции Рима, то есть решение конгрегации священной канцелярии в римской инквизиции о запрете сочинения Декарта в октябре 1963 года и помещение их в римский индекс запрещенных книг. После 1963 года публичная, то есть в опубликованных сочинениях реакция католических схоластов на Декарта уже не могла не учитывать официально, хотя первоначально не настолько жестко, как мы теперь знаем, позицию католической церкви, выраженную в верховной инстанции по делам вручения. Стало бы для чистоты рассмотрения реакции схоластики на Декарта необходимо прежде всего учитывать именно этот первоначальный период. Сразу можно предпосетить чисто статистический итог моего рассмотрения. В это время, то есть вот в этот первый период, реакции на философию Декарта со стороны католической, так сказать, мейнстримной схоластики были крайне малочисленны и в основном очень краткие. Проще говоря, первого европейского философа, его сочинения, которые под цветом распространения его философии, в основном схоластики просто не замечали. Но, тем не менее, кое-что интересное все же удалось понять. Сначала напомню, чем вся эта рецепция закончилась. Предварительно закончилась. В октябре 1962 года Римская конгрегация священной канцелярии получила отчет из Лувена об обсуждении ряда пропозиций, содержащихся в сочинении Декарта, факультета неискусства и теологических, факультета Лувенского университета, и приняла решение получить двум квалификаторам, внешним цензорам, изучить сочинение Декарта, составить отчет для последующего обсуждения на заседании конгрегации. Так, эти квалификаторы – отец Джованни Агустино Дзюдини Тивита, Тарталья, из Ордена Босых Кармелитов, и отец Стефано Спинула, подошли к его исполнительно-добросовестным обстоятельно и только через год прислали соответствующие лицензии к ним Декарта. Именно на основании этих двух рецензий и лицензур конгрегация приняла свое решение о запрете сочинения Декарта. Тарталья после сжатого достаточно интересного анализа медитации и диссертации о методе на трех страницах резюмирует свое суждение о конгрегации и следующим образом. Вот тут цитата на городе. Я уж латыни буду читать, значит сразу перевожу на русский. Из вышесказанного я делаю вывод, что обе книги содержат в себе не вполне надежное или безопасное учение, хотя весьма талантливое и новое, но недостаточно согласующееся со священным учением, то есть теологией, противоречащее философии и совершенно бесполезное, непригодное для той цели, которая она направлена, то есть к знанию истины. Рецензия Тарталья безумно интересна, достойна отдельного разбора, но сейчас просто нет на это времени. Кто же из католиков схоластов каким образом критиковал философию Декарта до первого официального церковного запрета? Сразу напомню, разумеется, хорошо известный факт, что хронологически первый схоластический ученый, кто читал и критиковал Декарта еще до публикации текста «Медитации», то есть в 1640 году, был тот, кого сам Декарт не иначе как теолог, чьи возражения медитации были поставлены Декартом на первое место, распространяясь в Мерсенах, по сути, как часть рукописи медитации. То есть нидерландский католический священник Йоу Каттерус, Йохан Каттер. Он учился в Лувене, был магистром философии и вроде бы регионально сейчас доктором теологии. В общем, эти возражения Каттера медитации Декарта хорошо известны с Ведрами, есть Сорбек, Магат, Агастини, Лено. То есть я не буду сейчас здесь анализировать подробно. По сути, почти все, точнее 4 из 5 основных тем, которые он обсуждает в этих первых возражениях, прямо связаны с его критикой Декартовской демонстрации актуального диалога из идеи бесконечного и совершеннейшего сущего. Хотя Каттер не был профессиональным теологом, то есть как профессором теологом в собственном смысле, за исключением возражений не опубликовал ни одного схоластического труда, позицию, которую он репрезентирует возражение, вполне можно характеризовать как такой усредненный схоластический здравый смысл.
Исследователи спорили, какой из классической школы позиция ближе, к томизму или акомизму. Я считаю, что замечание вполне согласуется с теорией иезуитов после Суареса и Рутада. Тем не менее, важнее его общий вывод, который будет в дальнейшем еще не раз повторен разными авторами схоластики. Ничего не доказал в своей теологической демонстрации. Если доказал, то давно, то есть еще Фоме, как минимум, известным способом, еще и затемнив этот способ и нужным образом своим обсуждением идей и причин, как это является. Можно также отметить отсутствие какого-либо эксплицитного интереса к обсуждению индикаторского первого принципа, то есть Кольта, тоже с актуальным решением существования. Напротив, в этих возражениях появляется важность еще одной крайне популярной в схоластике 17 века темы – эпистемологии дистинкции предвидений. Катер указывает, что Декарт постоянно совершает одну и ту же ошибку на языке Катера подстановки. То есть из возможности дистинктного схватывания мышления неких вещей или определений, как отдельные мысли Декартуза, современные слова называют «Антонимовский», Декарт заключает их актуальное раздельное существование. Иначе говоря, изобретительные прецизии в терминах иезуитов или формальные дистинкции в терминах скотистов, он заключает реальную дистинкцию, например, между мышлением и телом. То есть перепрыгивает, опять же, из языка схоластики в сферу субъективной физической реальности, то есть в старых терминах, из объективной реальности людей. Ну, можно сказать, что в 40-е годы встречается ряд еще очень кратких упоминаний Декарта в сочинениях Оноре Фабри, да, не путать с итальянцем, францисканцем. Филиппа Фабри. В первом томе философии в 646-м, в метафизике 48-го, очень кратко. Из них очевидно, что Фабри точно читал о медитации. Скорее всего, принципы никак не анализируют, но переключение Декарта, с другой стороны, тон упоминания очень нейтральный и разительно отличается от крайне язвительного тона его позднейших отличений картезианского среди четвертого. Но первым настоящим известным католическим схоластом, который публикованным сочинением представил развернутую подробную критику о теме положения философии Декарта, был иезуит Томас фон Декарт. В общем, рассмотрение критической реакции на Декарта – это весьма важная для схоластики середины 17 века фигура, мы посвятим большую часть дальнейшего изложения. Можно у нас вторая цитата? Нет, не цитата, а как раз книжку, файл, на секунду, да, там. Я не знаю, если вот, спасибо. Так, ну биографию я выпущу. В общем, для биографии важно то, что он родился в Англии, у него континент и учился главным образом в Испании. Этих наших людей в то время было много, в смысле Сергея Анатольевича. Да, в общем, закончил иезуитов в Мадриде последний курс философии, дальше изучал теологию в английской коллегии общества в Валендолине, после чего был послан в Бельгию, где был положен сам вступил в общество, преподавал сначала студию инфериора, то есть разную там политику, теорию, грамматику в коллегии их общества. А с 1629 до смерти преподавал в английской коллегии общества в Льеже. Сначала как профессор философии, затем как профессор философической теологии. Он издал в материале своих лекций три сочинения против стандартных для иезуитов двух, то есть всеобщую философию, философию универса, ну, собственно, или курсус философии курс универсус. Первое издание 649-го, христианский второй момент, христианский Прометей или Этику, книгу моральной философии, это необычно, и 652-й году, и теологический курс в двух томах, 59-64. Комптон, Карл, ну Комптон я буду называть дальше, почему-то позвонить. Интересен в нашем контексте как минимум по двум важным причинам. Во-первых, он действительно весьма влиятельный. Каждый из его книг, помимо первого издания, пересдавался еще два раза, причем по одному уже глубоко посмертно в конце века, но особенно его философский курс, а это 620 страниц, инфолио, две колонки в первом издании, это если считать предисловие и указания. Был очень популярен, но цитировался, входит как минимум в первую десятку
наиболее известных и распространенных представителей этого жанра лизунской сказки. Наравне с такими классическими бестселлерами, как «Философский курс» и «Арияги», «Уртада», «Авьеда», «Линча» и «Альфонс». Во-вторых, он важен как раз из-за, так сказать, «Spanish Connection». Он не только учился философии и теологии в Испании. Кстати, именно во время выхода первого философского курса в истории, то есть курса Лутана в 2015 в Валладолиде, он там учился. Ну и был там, опять же, по собственному свидетельству, соучеником Гарагея. Он отлично знает испанскую схоластику, ориентируется, опирается на него, импровизирует с ним. Он полностью, так сказать, включен в испанский дебат. И, вероятно, именно из-за этого философский курс пользовался также существенной популярностью среди испанских иезуитов, чего, ну, еще не скажешь о всех, так сказать, северных коллегах. Вот. Вплоть до того, что и саламанские иезуиты заново издали этот курс по частям, в трех томах, выпустив метафизику, в 1675-76 и 1717 году. Поэтому, как мы видим ниже, то немногое, что перийская схоластика иезуитов знала о философии Декарта до примерно конца века, да, 1690-1700 года, она знала преимущественно через этот курс контура. Нужно напоминать, что и испанские коллеги иезуитов, то есть Саламан, Алькала, Мадрид и Севилья, были первые по значимости центры схоластической философии и теологии 18 века. Ну, наравне, конечно, с римскими коллегами, и Неаполем, где тоже было очень много. Наконец, о полемике Комта на Декартом существует очень мало исследований, кроме главной старой книги 19 века, только пара маншан, только пара страниц в одной из статей Жанна Робера Армагата из Восторга, 1930. Философский курс как сочинение специфического жанра с классической литературы, созданный ученым автором из общества Иисуса, это сложно, это я, если кто не знает, сложно организованное и детально артикулированное целое, большое количество диссертаций, состоящие, которые исчерпывают все предметные вопросы затруднения по всем базовым философским дисциплинам и наукам, которые вместе составляют эту самую универсальную философию, которая преподается более стандартного трехлетнего курса философии в любой коллегии общества. Поскольку философский курс это и есть система философии, слово иезуиты изобрели ее раньше, чем Бог создал, то не бесполезно мне сначала пояснить, в каких местах эти системы схоластические. Схоластической философии Кунта находит повод заняться обсуждением и критикой философии Декарта. Это даст нам как раз первоначальный ответ на выше обозначенный вопрос, что именно попадало в фокус внимания, а что было первостепенным главным предметом критики. Найти упоминание Декарта в варианте 620 страниц было достаточно трудно, но, к счастью, автор снабдил свой труд подробнейшим индексом слов и вещей имен. Именно тут мы обнаружили первые вопросные обстоятельства, которые стоит обратить внимание. В индексе довольно много имен, но все они, за исключением двух, принадлежат древним философам и авторитетным фигурам из высокой схоластики, что, в общем-то, понятно. Это как раз не удивительно. То есть в самом тексте книги, конечно, упоминается множество имен более современных авторов. Кайтан, Сот, Асуарес, Васкес, Баламин, Спалуро. Но ни один из этих авторов не попал в индекс. Поскольку, ну, так, в общем, это понятно, почему происходило. Удивительно, что один из двух современников автора, который упоминается в индексе, оказался именно Декарт. Вторым Луи Рудольф, известный по-моему, под графой именем Ренато Дескартес или Картезиус в индексе Комптона обнаруживается целых 14 ссылок. Это невероятно большое количество для фигуры, которая только что 10 лет назад вышла в такие ассоциации публично. Которые недвусмысленно свидетельствуют, как сам факт помещения отдельной графы, о том, что для Комптона Декарт по каким-то причинам оказывается неожиданно важным оппонентом. Правда, не сказано ничего действительно важного о характере пейзажа. Ну, в общем, да, философский курс, так как я выпускаю, значит, где в этом целом встречается обсуждение философии Декарта? Как ни странно, это прозвучит для современного слушателя или знатока Декарта, отнюдь не в логике, где содержится вся схоластическая эпистемология, где нет никаких обсуждений, например, нового метода, предложенного господином Декартом. Вовсе не в метафизике, где мы бы ожидали увидеть критику картезианского первого принципа или демонстрации дьявола. Нет, схоластический философ Комптон напоминает, разбирая учение главного, Декарта главным образом в физике. В самом деле, если в физике эксплицитно обсуждается философия Декарта, три содержатся в общей физике, одно в специальной, одно в психологии.
При этом два последних, то есть возможность разновидной материи небесного и земного, диспутация физики неба и природы тела, в отличие от духа, психологическая диспутация теле и духе, поскольку у них в центре обсуждения стоит, опять же, декартовское определение тела как протяженные вещи и протяжение как сущности тела, тоже, по сути, относится к физике. При этом наиболее пространное и полемически заостренное обсуждение Декарта пунктом включает физическую диспутацию об акцидентальных формах, посвящая большую часть этой диспутации опровержению тезиса Декарта. Так. Однако вполне возможно, впрочем, мы не можем быть уверены в этом полностью, что Декарт и Ли Кардельянцы скрыто присутствуют также в самом начале книги, в конце предисловия читателя пунктом. Я не могу отказаться из удовольствия частично процитировать этот пассаж. Вторая цитата. Вышеизложенно добавляется еще и то, что некие день ото дня придумывают по своему желанию и создают по своему усмотрению новые догмы, мало согласны с законами истинной философии и процветающие не столько собственной силой и крепостью, сколько молчанием других. Причем эти догмы входят в употребление особенно более несведущих и мало занимавшихся философскими вещами людей, которые, не различая лживого от истинного и подлинного поддельного, называют золотом все, что блестит. Если уж имеется что-то, что звучит как нечто новое и экзотическое, то оно тут же не нравится самим своим звоном, и они подхватывают это своими легковерными ушами. Ну, или благосклонными. Потому что это зло не расползалось дальше, я взялся за то, чтобы опровергнуть мои другие эти новые мнения некоторых философов, как только для этого представится повод. И хотя многие превосходные своей мудростью и образованием мужи и считают, что им следует скорее привлечь, когда они обрушатся сами собой, поскольку они опираются на уничтоженное основание. И таким образом, поистине, скорее являются выводками, чем мнениями. Однако, так как я представляю здесь весь философский курс в целом, я считаю, что не следует вообще отпускать их обсуждение, да, но мое молчание по этому поводу мне как-то не казалось некоторым людям их, то есть этих новых догм, получили одобрение. В общем, отсюда уже понятно, какой анализ, как он там будет обсуждать и критиковать философию Декарта. Итак, посмотрим бегло на то, в чем состоят основные претензии Комптона к Декарту в общей физике, как именно он аргументирует и опровергает тезис Декарта. Ну, в общем, вот сначала он обсуждает вопрос, есть ли субстанциальная форма. Декарт, по мнению Комптона, полагает, что никаких субстанциальных форм не существует. И любое различие между вещами, как минимум, уже не отшифровано, состоит из разности движения неких частей материи. Они происходят в разных субстанциальных форм, как полагают гипотетики. И тут можно добавить, что вот Спинула, квалификатор принципа инквизиции, который читал те же самые принципы философии, на основании чтения которых Комптон обрубил Декарту для мнений, утверждает в своей рецензии, что Декарт придерживается еще более радикального тезиса, а именно старый признак. Не имеется никакой первой материи, никакой материальной субстанциальной формы, никаких акцидентальных качеств. Каждый природный случай является простым и не имеется никакого иного сложения, помимо сложения минеральных частей. Понятно, что Спинула делает тут более радикальные выводы из Декарта, чем Комптон. Очевидно, что представленный тезис — это не совсем Декарт, потому что он выглядит здесь почти атомистом, кем он не был, хотя его участие часто меняет. Но с другой стороны, из перспективы схоласта, основывающихся на аристотелической физике сложного сущего, да? Ну, то есть как композитор, Декарт, выбирая любые формы, выбирает и материю, как необходимо соревновательность формы и принцип, устраняет любое субстанциальное акцидентальное сложение и единство. В итоге в физике остаются лишь некие разные, неравные в геометрическом смысле части, разные количества в сложенном, также движение этих количественно разных частиц и частиц условно целых. Комптон никоим образом не собирается терпеть такого, доказывая процесс рассуждения Декарта традиционного тезиса наличия субстанциальных форм прозвучных вещей. Ну, я получу, как он это делает, там достаточно все традиционно. Естественно, он ссылается при этом на общий консенсус всех схоластов.
По сути, ведь Декарт уничтожает традиционную субстанциальную акцидентальную антологию, что случилось. На что же он предлагает взамен Декарта? И вот здесь стоит обратить особое внимание на вид той претензии, которую Комтон предъявляет у Декарта. Он пишет «сообщение». Далее, я спрашиваю этого автора, ну, с Декарта, опираясь на какое же основание он учреждает такие танцующие частично в этих вещах? Особенно, коль скоро из очевидного опыта ясно, что в этих вещах не различается никакого движения, но они явно подвижны и находятся в покое. Ибо в академиях, в собрании ученых мужей, кто-то добивается лишь столько, сколько он доказывает доводы. И если нечто произносится без доказательств, то оно отбрасывается как груша. Итак, ну, пусть он предоставит какое-то основание или довод для этого своего столь удивительного высказывания, а также для этих своих танцующих частиц, чего он до сих пор не сделал. Либо пусть положит конец этим диким пляскам. Танцующие частицы имеются в виду как раз те самые гипотетические частицы, да, вот, о которых Павел упоминал, наполняющие разные регионы мира, квазикачественными движениями которых Декарт гипотетически или эффективно, по собственному утверждению, объясняет порождение наблюдаемого мира в четвертой части принципа философии. Комтон, естественно, апеллирует здесь традиционную, не новую понятие опыта. Он говорит, мы не наблюдаем, чувствуем ничего похожего на эти самые танцующие частицы и лишайки. Так на каком основании господин Декарт это все серьезно заявляет? Именно здесь звучит настоящий лейтмотив, постоянно повторяющийся из философской критики философии Декарта. Предъяви основания, дай доводы в пользу своих утверждений, докажи хоть что-нибудь. Буквально называется классность. Крымей, которого я сегодня, к сожалению, не буду уже рассматривать, так и пишет Декарт. Проба, проба. Комтон менее снисходителен. Он просто квалифицирует теорию Декарта как вымышленную. С чем Декарт, кстати, в данном случае не согласился. Хотя это не снимает отрицательную или субстанциальную форму. По сути, утверждает, что Декарт, если он и дальше намерен вносить столь чудные, да, теории на публику без каких-либо доказательств, просто не место в академиях и вообще сообщество ученых людей. Очевидно, что здесь присутствует элементарный разрыв в публикации. То, что выглядит доказательством реализованным для Декарта, просто не воспринимается в качестве каталога схоластических философов. А схоластические силлогизмы и аргументы были напрочь отвергнуты Декартом еще не зарея его советской, ибо они бесполезны для нахождения на его знания. Правда, ты сказал, что, опять же, то, что предъявляет Декарт, просто не будет теоретическим знанием в собственном смысле. Это один еще не все по вопросу метода, что имеет сказать Скалас Декарта. В следующей, наиболее полемической диспутации против Декарта, Комтон добавляет вот что. К этому добавляется еще одно неприятное обстоятельство, а именно то, что тот, с кем у меня сейчас идет спор, не пишет ни схоластическим образом, или согласно схоластическому обычаю, да, схоластика, ни с той ясностью и тем методом, каким принято преподавать философию в академиях и университетах. Что приводит к тому, что в некоторых местах сложно вообще обнаружить, там, докопаться, извлечь его мысль или смысл и с уверенностью произнести, что же именно он все-таки желает сказать. Также к этому добавляется, что он представляет свое утверждение без достаточного постоянства. Грубо говоря, противоречит сам себе. Постоянно. Мы, конечно, не будем подозревать Декарта в намеренном введении в заблуждение читателя, спишем последнюю на фрустрацию Скаласа, пытающегося поймать ловкого картезию, скользающего, на его взгляд, от высказывания чего-то определенного. Однако нам стоит зафиксировать принципиальную претензию Скаласа к известному учителю методов, короче, на Декарта. Последний не пишет ясно и не пишет в согласии с принятым всеми методами изложения. Он не соблюдает схоластического способа исследования и представления учения. Более того, согласно Комтону, мало того, что Декарт очень часто пишет вещи неслыханные против всякого разума и опыта, но он еще и не приводит при этом совершенно никаких аргументов, навязывая читателям свои суждения, как говорит Комтон, на веру как оружие. Это крайне важное обстоятельство для внимания реакции схоластики на философию новатора Декарта. Сравнение с аналитической философией явно не прошу. Тут мы до сих пор видели столкновение схоластического философа Комтона и Декарта по поводу некоторого, хотя весьма важного для физики и философского утверждения. А настоящая война начинается там, где Декарт рискнул заявить нечто, что будучи по своему содержанию физическим утверждением, вторгается на территорию теологии. Нельзя
нельзя правда, сказать, что сам никак этого не понимал, ему на это очень интересно указал Арнольд. Ну, в общем, Комтон пишет, что вот этот некий современник, то есть Декарт, 12-й физической диспутации, пытается устранить из универсума все физические реальные инциденции, а это противоречит принципам веры. Вот. И говорит, что автор этот больше любительный к значимости. Ну, это понятно, да? Почему Комтон решает открыто напасть на Декарта? Потому что речь идет о понимании таинственных количеств. Мнение Декарта об инциденциях означало скрыто, а потом и открыто, теологические утверждения. Ну, в общем, предысторию всего этого как раз сам Армагат и исследовал в своей старой книжке 77-го года. В общем, кто читал возражение Армо и ответ Декарта, в общем, да, может быть. Вот эти добавления, которые Декарт внес именно в данное издание «Медитации», а он там добавил, усилил, так сказать, свои высказывания. Они главным образом и вызвали, похоже, настоящую ярость или гнев Комтона, главным образом судив его воспринять это развернутое приложение Декарта. В общем, он формулирует 9 пропозиций Декарта, которые выражают, по мнению Декарта, правильное понимание таинства Евхаристии, вот, и после этого очень долго их критикует. Ну, это я, так сказать, выпущу за неимением времени. В общем, сначала Комтон излагает мнение теолога, длинный перечень от Ансельма до Дуармина, до Лука, Коллинка, Тайнера, противоречивые единодушному согласию в этом вопросе, особенно в вопросе, относящемся к вере, на его взгляд, это огромное безрассудство, там, или стыдство, да, это мерзость и дерзость со стороны Декарта. Далее, в протяжении целой секции он доказывает это уже авторитетом самой церкви, то есть анализирует этих самых, фактически почти обвиняет Декарта в ереси, сравнивая его с Гуссом, известные, да, осужденные утверждения на Константинском соборе. Стоит отметить, что Комтон особенно возмущается картезианским, унаследованным позднее просвещением, описанием критерия истины. Человеческий ум не может помыслить что-то, например, сохранение реальных эксцеденций без субстанции или евхаристии, следовательно, это не может быть истиной. Так это выглядит на поблизости. Комтон в ответ издевается, что, мол, его студенты после объяснения вполне могут это помыслить. А если ориентироваться на подобные критерии, то скоро найдется много людей, которым придется не по вкусу, кому таинство воплощения, а другому троице, а кому еще какой-нибудь иной артикул веры. Если их спросят, почему они отвергают веру, они могут сказать подобную Декарту, что «умана венс, когитарисо, мунгос». Собственно, ум вовсе не кажется классическим философом достаточно основанием при противоречии свободному обоснованному мнению всех теологов, одобренному авторитетом церкви и принятому всеми верными. И это, конечно, совершенно антипросвещенческое понимание мышления, но в его основании лежит понятие традиции и школьное понятие философии, которое просвещение решительно отвергло. Ну, далее Комтон также называет Декарта удивительно неблагоразумным человеком, поскольку тот совершенно не имеет теологических знаний и решил совмешаться в подобный спор, не прочитав прежде ни одного сочинения, хотя бы одного теолога, написанного об этом вопросе. Всюду, как восклицает Комтон, продаются книги Дуармина, Луда, Суарес и Баскеса, важнейших умов теологии, и не посмотрев ни одну из них подступаться к такой вещи, это просто беспечность и неосмотрительность. Надеяться на то, что противоречие теологам и церкви можно добиться того, чтобы теологи приняли его мнение и отвергли традиционное, что нагло заявляет я, ну, он фактически это заявляет, да еще и обвинять всех теологов, которые принимают противоположное мнение в нечестивости, это, по мнению Комтона, ну, просто за гранью обрезано. Комтон резюмирует свое порицание поговоркой, а Декарту можно сказать, что он тот слепец, который судит о святах. Ну, он приводит также и философские аргументы. Опять же, пропускаем. В заключение этого реферата, я уже заканчиваю, можно отметить, что именно благодаря Комтону и его выражению Декарта в вопросе о евхаристических видах или акцидентах, философия Декарта восприятия схоластики на довольно долгое время оказалась прочно связанной с этой физической теологией Декарта. Так что многие авторы, особенно языки испанцы, упоминают некоего господина Декарта, созываясь именно на изложение Комтона. Так весьма известный кастильский язык Габриэль де Ренал в своем трактате 1655 года о собственном таинстве евхаристии считает нужным упомянуть Декарта как раз именно в этой связи. Во-вторых, имеется заключение против Рената Декарта. За эту истину совсем недавно с Ренатом вступил в ученый элегантный и решительный бой отец Томас Комптон.
А каково, если кто-либо прочтет, то поймет, что мы делали напрасно, если мы намерились снова опровергнуть сновидение этого самого Рена. Дальше она удовлетворяет любопытные подробности от самого себя. Он утверждает, что на самом деле Декарт использовал как повод для своего мнения не что иное, как обсуждение схоластического теолога Петра Дайи, да, 14 века, в его комментариях к 4 книге Сентенции, 6 вопрос, 3 раздел. При этом то, что Петр говорит там лишь проблематически, что нужно помыслить, Декарт утверждает здесь, так сказать, эссерторически, как истинно, так сказать, несомненно. Заметим, кстати, сколько, что Петр написал это еще до осуждения Виклифа и Гусса на Константинском соборе. Таким образом, Нал совершает достаточно обычную для Скаласта операцию, он вписывает удивительную теорию Декарта в традицию, находит ей место происхождения, поскольку, как любой Скаласт, полагает, что схоластические традиции уже так или иначе обсуждались более-менее все возможные позиции, даже юридические. Нет ничего принципиально нового, что не могло быть включено в обширный круг схоластических ученых. Но это и Нал, а вот гораздо более крупные и весомые фигуры из иезуитов уже первого ряда по значимости и влиянию, Себастьян Скиер, в первом томе своего выпуска «Теологику» 1664 года, то есть на год тоже условные границы нашего рассмотрения, упоминает Декарта на уже лишь в таком виде, цитата, относительно чего, опустив здесь суждение некоего Декарта, опустив суждение, утверждающее, согласно Карлу, в начале своей диспертации о душе, что природные понятия тела состоит в актуальном протяжении по месту, поскольку это противоречит вере относительно таинства и Евхаристии, где тело Господа нашего Христа присутствует, без актуального протяжения по месту, должно прежде всего привести другие суждения. Итак, любой из Герда, Декарт, то в ней ничего не можем заранее опустить. Омиссия. Лишь упомянув его посредством ссылки на комнату. То есть тут даже не достоин, собственно, разбора или... Конечно, были и другие мнения. Не вошедший в сегодняшний доклад иезуит-теолог Гуленский Зеркенис в своем теологическом трактате специально посвящает, а что две страницы декартовской демонстрации существования Бога, опровергая вывод довод Декарта софизм, основывающийся на том, что Декарт смешивает простое понятие схватывающего интеллекта или идею, которую называют идеей, суждением, в котором высказывается определенная истина о существовании природы вещей. Ну, понятно, там очень непрецедентно подразумевается, что простое понятие о Боге недостаточно, чтобы исключить возможные противоречия, то есть такой традиционный ход с Богом, по-моему, было лениться. Ну, а еще одна крайне оригинальная ранняя реакция на Декарта, опять же выключенная мной сегодня, написанные неопубликованные возражения на медитации авторства цистерцианца, Хуана Кармуэля и Волковица, но о них нужно делать отдельный экранец проекции доклада. Я предпочел разбор Комптона, разбор Кармуэля, у меня был выбор либо то, либо другое, потому что Комптон — это, извините, мейнстрим, определивший реакцию на Декарта. А Кармуэль в этих возражениях безумно интересен сам по себе и, опять же, до нас. Но не оставил никакого отпечатка традиции, рецензии картезианства, прежде всего потому, что он не опубликовал эти возражения. Их опубликовали в 1976 году Пастини, Дина Пастини. И недавно Пастини, снова опубликовал в 2016. Да, все, заключение. То есть вывод. Во-первых, рецепция Декарта схоластикой или реакция схоластики на философию Декарта в первый период ее распространения зависит от географии. Там, где было много последователей Декарта, или где рядом были места, где их было много, там схоласты раньше пришли в соприкосновение с картезианством, и у них появился повод для реакции. Поскольку картезианство распространялось академически первоначально в Нидерландах, то первые католические схоластические реакции на него связаны с университетом Лувена, Карабуэль и Беркенис, и изуитские коллеги Льежа Комптона. Во Франции картезианство первоначально было модной философией в кружках, а в университетах лондонских коллеги оно лишь появляется, начиная с 60-х годов, так что реакция появляется тоже уже позже, к концу 60-х, 70-х и так далее. В то же время в Испании Декарта знает почти исключительно по критике Комптона, как знаем и читаем объект критики, Декарта появляется там значительно позже, лишь в начале 18-го уже века, когда европейское картезианство набрало силу, переживает расцвет, но при этом очень значительно отдалилось от самого основания. Во-вторых, второй вывод. Главные претензии к философии Декарта со стороны католической схоластики связаны с двумя основами. Недоказательностью и неметодичностью Декарта.
как из перспективы схоластической культуры исследования и аргументации, то есть, грубо говоря, как говорит постоянно следующее. Поверьте мне, я это усмотрел. На этом как бы вся аргументация, с этим она начинается, на этом она заканчивается. Для схоластики это было неприемлемо никак. Мало ли кто еще там смотрит. И во-вторых, вторая главная претензия – это вторжение философа Декарта в область схоластической теологии. Без какой-либо выучки или знания традиции это воспринималось как беспримерный анализ. Нельзя, на взгляд любого схоластического теолога и философа, а любой из них был и тем, и другим, ну почти, не зная философии и теологии одновременно, вторгаться в теологию, как бы путая эти области, то есть не понимая четко границы между двумя этими основными областями схоластического знания. Как пишет Колтон, в последнем месте, где он упоминает Декарта, для правильного философствования крайне важно, чтобы автор был также осведомлен теологических материй. Спасибо за внимание. Мой доклад будет касаться сюжета, который, как мне кажется, отражает ту же самую яростную полемику в области философии, которая происходила в Европе в середине второй половины XVII века. И хотя эта полемика отличалась, как мне кажется, большей риторической сдержанностью по форме, но она отличалась и таким же накалом полемическим, о котором сейчас я говорил в предыдущем докладе. Предметом моего доклада является предисловие Лейбница к изданию сочинения Марио Низоли об истинных принципах и истинном методе философии собствования против псевдофилософов. Лейбницу 26 лет, в 1670 году, он переиздает книгу гуманиста Марио Низоли. Первое издание этого сочинения Марио Низоли было в 1553 году. И вот в 1670 году Лейбниц берется за второе издание этого сочинения и предпосылает этому тексту обширные, даже можно сказать, более чем обширные предисловия, и также снабжает его своими комментариями. Таким образом, героями моего доклада являются два автора. Итальянский гуманист XVI века Марио Низоли и немецкий философ второй половины XVII века Готфрид Вильгельм Лейбниц. Объединяет этих двух авторов из двух разных веков одна и та же тема, которая вынесена в название сочинения. Поиск истинных принципов и истинного метода философствования. Однако, если мы будем внимательно читать текст самого предисловия, то на самом деле мы не избежим того вопроса, а почему, собственно, Низоли издает Лейбниц? Потому что добрых, наверное, три или четыре десятка имен из эпохи Возрождения Лейбниц называет как предшественников того бурного спора о методе философствования, который происходит на его глазах, и упоминает ряд именитых философов, и затем, вот это вот называю обширную плеяду этих знаменитых и достойных уважения авторов, заключает, что именно Низоли достоин того, чтобы его издавать, именно потому, что он меньше всего известен. Вот такой парадоксальный аргумент он приводит, подкрепляя свое решение публиковать текст Низоли. И действительно, Марио Низоли не то, что при жизни Лейбница был Марио известным автором, он и в свою эпоху не отличался никакой популярностью. Марио Низоли родился в Италии в 1498 году, умер в 1576 году, и на самом деле о его жизни известно достаточно мало. Он вел достаточно затворнический образ жизни. Даже доподлинно неизвестно, кто был его учителем, но считается, что он был все-таки учеником Лоренцо Валла. Преподавал в Парфском университете, и самое известное его сочинение – это лексикон, посвященный риторике и языку Цицерона. Пожалуй, это сочинение действительно было самым популярным и при жизни самого Низоли. Издано это сочинение было в 1535 году, и оно пользовалось популярностью вплоть до XIX века.
Был еще ряд небольших работ, а в 1553 году Низолио выпускает еще одну книгу, которая называется «Об истинных принципах и истинном методе философии против псевдофилософов». И именно эту книгу издает или переиздает второй раз Лейбниц. Вопрос – почему? Несмотря на то, что Низолий был открытым поклонником Цицерона и вообще занимался в основной риторикой, предметом его рассуждений в книге 1553 года является ни мало ни много, как реформа философии в целом. Главное в сочинении Низоли – это критика всего аристотелизма, как целого, и прежде всего, всего корпуса логических сочинений Аристотеля. И вслед за критикой сочинений Аристотеля Низоли обрушивается с критикой на всех последователей Аристотеля, которых он называет диалектиками или псевдофилософами. Опуская многие частности, надо обратить внимание на то, что главным предметом критики со стороны Низоли является учение об универсале, а именно представление о том, что общие понятия – суть реальной сущности. Согласно Низоли, существуют только единичные вещи, а также собрание единичных вещей. И здесь как раз кроется самая главная ошибка диалектиков или последователей Аристотеля. Ошибка заключается в том, что они, признавая, что существуют единичные вещи и собрание вещей, также признают за реальные сущности имена. Согласно Низолию, существуют только единичные вещи и собрание вещей, а имена, которые может обозначаться тот или иной человек, всего лишь простое имя. И ему не может быть приписан статус никакого реальной сущности, класса или рода. Это и есть самое главное заблуждение диалектиков с точки зрения Низоли. Соответственно, выступая против реальности общих понятий, он указывает на то, что существуют только единичные вещи, а общие имена – это суть, так называемые собирательные целые. Или, как он их называет, мультитудом. Эта позиция Низоли может быть обозначена как номиналистическая, и сам Низоли называет себя номиналистом. И она ведет к далеко ведущим последствиям. Помимо того, что согласно Низоли существует только единичная вещь, кроме этого, Низоли на корню отвергает весь аристотельский идеал науки как достоверного знания, построенного на необходимых предпосылках, на общих понятиях, которые сами по себе первые по природе, абсолютно необходимы и достоверны. Согласно Низоли, не может быть никаких первых абсолютно достоверных понятий, и, соответственно, из него, из этих понятий, которые, как Низоли говорит, никто никогда не видел и никогда не увидит, не может быть выведено никакое достоверное знание. Поэтому наука вообще не может претендовать на то, чтобы быть достоверным знанием. А в основе научного знания может лежать только метод индукции. И вообще главное предназначение науки – это приносить пользу. Вот это краткое содержание четырех книг трактата Низоли. Именно вот эти четыре книги и переиздает Лейбниц. Лейбниц называет в своем предисловии трактат Низоли как очень актуальный для современной ему эпохи. Почему? Потому что в середине 17 века при жизни Лейбница происходит реформа философии, а Низоли говорит как раз о необходимости реформирования философии. Поэтому Лейбниц говорит о том, что вот то, что, о чем говорил Низоли, это очень актуально для нашего времени. Основной вопрос, который возникает у нас спустя 3 века после этого переиздания, основной вопрос свидетельствует тот факт, что Лейбниц переиздает Низоли, что сам Лейбниц был номиналистом. На самом деле изучение отношений Лейбница к Низолию
началось еще в начале 20 века, то есть имеет уже достаточно давнюю традицию, и вплоть практически до последних дней действительно превалировало мнение, что Ленин действительно испытывал большую симпатию к номиналистической позиции и был номиналистом, и считал сам себя номиналистом. В этом усомнились достаточно недавно, в частности, немецкий, замечательный немецкий исследователь раннего Лейбница Бреда, и он как раз высказал сомнения относительно того, можно ли такую позицию Лейбница в отношении Мизоли, которая высказана в предисловии, считать номиналистической. И есть еще ряд работ последних, в частности, недавняя работа английского исследователя творчества Лейбница Кристиана Ледюка, которая посвящена именно предисловию Лейбница к переизданию Мизоли. И в этой своей работе Ледюк как раз доказывает, что интерес Лейбница к Мизоли носит скорее полемический характер, нежели как согласие с номиналистической философией. Тогда как нам, как бы это является основной интригой, собственно, нашего доклада, как сам Лейбниц формулирует свое отношение к номинализму? Прежде всего, в тексте предисловия Лейбниц называет номиналистов сектой. И высказывается крайне недвусмысленно. Он говорит, что сейчас, в период, когда происходит активная реформа философии, существует множество разных направлений, и чаще всего эти направления уступают по глубине мысли своим предшественникам, а именно схоластам, или схоластам первой волны, если можно так сказать. И в качестве примера приводит секту номиналистов. Говорит следующим образом, а насколько ниже своих предшественников по остроте мысли схоластики предшествующего и нынешних веков может служить доказательством секты номиналистов, самая глубокая из всех схоластических школ и по своему методу ближе всего стоящая к современной реформированной философии. То есть, с точки зрения Лейбница, номиналисты — это секты, и они, безусловно, по глубине мысли уступают своим предшественникам, а именно схоластам. Кого, помимо Мизоли, из числа номиналистов еще упоминает Лейбниц в своем тексте? Прежде всего, Оккама и его тезис о том, что не следует умножать сущности без необходимости. Да, Лейбниц говорит, что это достойное уважения тезис, однако этот тезис он интерпретирует прежде всего в естественно-научном ключе. Он говорит, что та гипотеза лучше, чем она проще. И в качестве примера приводит коперниканскую модель Вселенной в противовес Птолемейской. И таким образом Лейбниц присваивает тезис Оккама о том, что не нужно умножать сущности без необходимости, в пользу уже тогда сформировавшегося его точки, его воззрения, что в основе Вселенной лежит принцип экономии средств и совершенная система одновременно и самая, та система, которая самая простая по использованию средств. Вторым автором, которого упоминает Лейбниц в номиналистическом контексте, это Гоббс. Надо сказать, что упоминает он только один раз. Но этого достаточно. Почему? Потому что, во-первых, всю вторую половину 60-х годов Лейбниц ведет активную полемику с Гоббсом. Лейбниц прежде всего полемизировал с механикой и теорией языка Гоббса, и эта полемика вылилась в текст 1677 года, который называется «Диалог». И Лейбниц там выразил свое отношение к теории языка Гоббса и выразил эту свою позицию таким образом, что знаки, да, произвольны, но отношения между знаками непроизвольны. Между вещами и обозначаемыми должна быть некая релевантность с точки зрения познания соответствия. Таким образом, знак должен, безусловно, отражать структуру реальности. Или структура знака должна отражать структуру реальности. Это означает, что для Лейбница существует необходимая связь между мыслями и вещами.
И это позиция, которая, безусловно, не могла бы быть поддержана Низолем, который утверждал, что имена даются вещам произвольно, конвенционально. Тогда что же привлекает Лейбница в Низоле? Мы возвращаемся к тому же самому первому вопросу. Если он так однозначно обрушивается на номиналистов с критикой. Главный предмет согласия Лейбница с Низолем будет одновременно и главным предметом несогласия Лейбница с Низолем. А это проблема универсальна. Позиция Лейбница по этому вопросу однозначна. Лейбниц тоже против злоупотребления абстракциями. Согласно Лейбницу, существуют только индивидуальные вещи. В действительности существуют только вещи. Абстракции – это не вещи, как говорит Лейбниц, а модусы вещей, то есть способ, каким образом вещи являются умом. Поэтому, как говорит Лейбниц, в совершенной философии абстракциям вообще не место, и нужно пользоваться только конкретными именами. Поэтому Лейбниц поддерживает низолевое стремление усовершенствовать философию за счет риторики. Однако при этом он указывает, что очень трудно одно отделить от другого, невозможно отделить философию от риторики, поскольку слова так тесно связаны с мыслительными и волевыми актами, что одно трудно отделимо от другого. В чем же тогда, согласно Лейбницу, заключается главная ошибка Низоли? Что Лейбниц не принимает Низоли? А именно определение Низолием общих понятий как собирательных целых. Напомню, что согласно Низолию существуют только единичные вещи и существует собрание вещей. Вот общие имена – это то, что обозначает собрание вещей или мультитуду. Помимо этого не существует ничего. Лейбниц же говорит, что здесь есть существенная ошибка. Согласно Лейбницу, есть третий вид целого, а именно дистрибутивное целое. Что это означает? Это означает, что в каждом индивиде одновременно присутствует и общее. Он приводит пример. Каждый человек одновременно есть какое-то живое существо. То есть в нем одновременно присутствует общее, и каждый человек является одновременно чем-то из общего рода. Соответственно, для Лейбница это является принципиально важным, что он сохраняет роды и виды, при том, что он признает действительность только одних индивидуальных вещей. Как это понимать? Что означает, согласно Лейбницу, и как нам понимать, что в каждом индивиде одновременно присутствует и общее? И каков статус этого общего? Здесь нужно учитывать, на мой взгляд, два момента. Первое, что нужно сделать, это вспомнить ту самую полемику с Гоббсом, которую Лейбниц вел на протяжении всей второй половины 60-х годов, и которую он перманентно продолжал. Эта полемика, как мы помним, сводилась к тому, что Лейбниц категорически не соглашался с Гоббсом относительно того, что отношения между знаками точно так же произвольны, как и сами имена. Согласно Лейбницу, метки произвольны, но отношения между метками или отношения между знаками совершенно не произвольны. И что такое тогда общее, согласно этому? Общее есть как раз те самые отношения, а именно сходство между вещами. Эта позиция явно выражена в более позднем тексте Лейбница, а именно в тексте 1704 года «Новых опытов», где сказано буквально следующее. Но существуют только индивидуальные вещи, а абстрактные понятия основаны на сходствах. Сходства также реальны. Соответственно, общие понятия, как то, что выражает сходство между вещами, точно так же реальны. Соответственно, разум познает в индивидуальных вещах только то, что в них совпадает, что есть общего между разными индивидами. И это всеобщее, оно не имеет собственного никакого единства, а получает его от мыслительного акта и основано только на действиях рассудка.
Это первый момент, да, зафиксировано, то, что, что согласно Лейбницу, общие понятия выражают сходство между вещами, и эти сходства точно так же реальны, как индивидуальные вещи. Но воспринимаются только разумом. Второй момент. Второй момент заключается в том, что вообще учение об общих понятиях Лейбница следует рассматривать в контексте учения Лейбница о природе индивидуального в целом. А эта проблема является, пожалуй, самой насущной проблемой для Лейбница с самого раннего его периода и вплоть до его поздних лет. А, собственно, первая его крупная работа, студенческая работа, бакалаврская работа, которая вышла в 1663 году, она называлась «Метафизический принцип о природе индивидуации», она, как мы видим, и посвящена проблеме индивидуума. И хотя многие исследователи говорят о том, что в этой своей ранней работе, а Лейбницу 17 лет, да, правильно? Родился в 1966 году, работа вышла в 1963 году. Лейбницу 17 лет – это работа, вроде бы как не самостоятельная, но именно она оказывает фундаментальное влияние на все последующие философские разыскания Лейбница. В этой работе действительно Лейбница обнаружит очень большую зависимость от схоластической философии, протестантской, прежде всего, схоластической философии. Но в том числе и демонстрирует некоторые свои оригинальные воззрения. Главная интуиция, не будем вдаваться в эту отдельную тему, но главная интуиция Лейбница заключается в том, что индивидуум есть единство. То есть мы вообще не можем рассматривать индивидуум как индивидуум, не мысля его как нечто отдельное, нумерически единое. То есть индивидуум есть прежде всего нумерически единое, а то, что мы его рассматриваем как нумерически единое, это зависит только от нашего разума. Его нет в самом индивидууме, в самой природе. Это нумерическое единое по Лейбницу совпадает с сущностью индивидуума. Это оригинальная позиция Лейбница, в данном случае он расходится с точки зрения Суареса, на котором при этом он очень активно ссылается. Соответственно, для Лейбница индивидуум определяется прежде всего как нумерическое единство. Это нумерическое единство абсолютно несоставно, в противоположность, предположим, учению Фомы Аквинского о индивидууме как состоящем из формы и материи. Это первый момент. Значит, для Лейбница индивидуум есть единство. Это единство схватывается разумом. Кроме того, что индивидуум есть единство, он одновременно есть и целое. Мы, рассматривая индивидуум как целое, произвольно выделяем из индивидуума отдельные свойства. Причем делаем это по собственному разумению. В самом индивидууме эти свойства нераздельно спаяны, а мы их отделяем от этого индивидуума. Но, тем не менее, в самом индивидууме эти различные свойства, которые мы на свое усмотрение отделяем от индивидуума, в самом индивидууме эти свойства связаны непрерывные, непротиворечивое целое. Следующий момент. Если мы можем из индивидуума выделить отдельные свойства, что это за свойства? Как говорит Лейбниц, эти отдельные свойства и есть то, что делает этот индивид похожим на другие индивиды, то есть на общее. То есть это как раз те отношения, которые лежат в основе связи индивидуума между собой. И посредством этих сводств, которые есть как раз общие понятия, индивидуум и связан с другими индивидуумами с одной стороны, а с другой стороны с тотальной системой, и представляет его, эту тотальную систему, органическую часть. Это означает, что индивидуум как отдельное нумерическое единство одновременно связан в общем целом как раз посредством вот этих общих понятий, которые выражают сходство индивидуума друг с другом. Ну, надо сказать, опять-таки, только как ремарка на полях, что в основе этой интуиции Лейбница лежит, опять-таки, не его собственное прозрение, а учение Бистерфельда, был такой замечательный философ, малоизвестный в наше время, это был ученик Альстеда, принадлежал к кругу хернерских ученых. И вот Бистерфельд выпустил книгу, которая как раз
раз говорил о том, что сущее никогда не существует без атрибутов и принципов, но демонстрирует в своем основополагающем понятии отношение единичного сущего к другим сущим. И эти отношения как раз и могут быть выражены посредством логики. Собственно, эта фундаментальная идея Бистерфельда предопределила все развитие дальнейших из философских исканий Лейбница. И подходим к заключительному тезису нашего доклада. Значит, как же мыслить это присутствие общих понятий в каждом индивиде? Каким образом индивид, будучи нумерически единым, да, и целым, содержит в себе вот это общее? Этому, собственно, и посвящена еще одна ранняя работа Лейбница, а именно диссертация о комбинаторном искусстве 1666 года. Здесь Лейбниц впервые обнародовал, ну, собственно, не совсем обнародовал, это целиком эта работа в то время не была издана, сформулировал, да, свой основной тезис в том, что понятия, которыми мы пользуемся, суть комбинации более простых понятий. И как это понять? Да? Понять, что если мы используем слово «человек», термин «человек», то это не простой термин, а он составит. Он состоит из более общих понятий, а именно «человек» — это разумное животное. Для того, чтобы вычленить те понятия, из которых состоит сложное понятие, нужно дать дефиницию, то есть надо дать определение понятия. В свою очередь, те понятия, которые входят в определение, тоже могут быть разложены на более общие понятия. И вот путем постоянного деления, да, или разложения сложных понятий, мы в конце концов должны прийти к самым первым общим понятиям, которые дальше уже не раскладываются и которые должны уясняться сами из себя. Вот эти самые простые понятия и есть те общие, самые общие роды, из которых составлено все сущее. Надо указать на очень важное замечание, которое сделал Брэдли по этому поводу. То, что здесь есть принципиальное различие между тем, как понимают роды Аристотель и как понимают роды Лейбниц. Согласно Аристотелю, роды понимаются таким образом, что они охватывают максимальное число сущих. Для Лейбница, наоборот, общие роды — это как раз то, из чего комбинаторным образом состоит все сущее. То есть индивидуум — это то, что включают в себя разные понятия только в различных комбинациях. То есть индивиды суть комбинации самых простых понятий. И задача философии как раз заключается в том, чтобы найти эти первые понятия путем анализа или разложения более сложных понятий. Что важно в этой идее для нас? Важно то, что эти свойства, как роды в индивидууме, реальны и неотделимы от вещи. И эта позиция совершенно не соответствует номинализму в том виде, в котором она была сформулирована у Низоли и современных Лейбницу номиналистов в лице Гоббса. Теперь выводы. Возвращаясь к тому вопросу, который предшествовал нашему рассуждению. Зачем публиковал Лейбниц, публиковал второй раз сочинение Низоли? На мой взгляд, задача, которую преследовал Лейбниц, была прежде всего полемической. Он прежде всего полемизировал как раз тем номиналистическим направлением, которое набирало силу при его жизни. И с другой стороны, он скорее солидаризируется с холастической традицией, в основном это Суарес и его протестантские последователи, а также круг хермских философов, о которых я уже упоминала. Что привлекает Лейбница в Низоли? В то, что Низоли ратует за ясность философского языка и за то, что нужно найти некоторые первоначальные значения.
Однако, в отличие от Незоли, Лейбниц, признавая, что существуют единичные вещи, тем не менее сохраняет роды и виды. И говорит о том, что без родов и видов невозможно построить никакое достоверное знание. И самое главное, что согласно Лейбницу, который признает, что действительно существуют только индивидуальные вещи, тем не менее он говорит, что сам индивидуум по большому счету не может быть познан. Эту позицию он точно так же будет эксплицитно выражать в новых опытах 1704 года, что индивидуум как тотал континуум, как беспрерывное целое, не может быть познан. Но задача философа заключается не в том, чтобы познавать индивиды, а в том, чтобы познавать связи между индивидами. Поэтому теория сущего должна показывать не единичные вещи, а порядок вещей. И как раз для этого необходимы роды и виды, которые указывают на реальные отношения, то есть реальные сходства между индивидами. Материя тонкая, вот номинализм, реализм, материализм, идеализм, присущи ли общие понятия вещам, значит, как они существуют, в общем, это можно развивать еще долго, опираясь на Лейбница, на Низолева и на массу других, так сказать, в одном обсуждении это трудно. Я хочу уточнить, что, наверное, учеником Лоренцо Валла Низоли не мог быть, потому что время немножко другое. Валла, я не помню точно, когда он умер, но потому что к концу 15 века уже, увы, вот, только родился. Ну, это, собственно, маленькая ремарка. Ну, собственно, я сказала, да, что не ученик он мог быть в каком-то смысле. Почему они интересны? Потому что
мы чувствуем себя именно, ну, как бы более свободно, да? Поэтому он там пишет немного больше того, что чем обычно пишет то, что публикуется. Да? Ну, там не ругается, достаточно комментарий, но очень много достаточно остроумных замечаний. Но, к сожалению, они дошли тоже не полностью. Первое выражение, первая дегенитация начинается с этого. Было бы, конечно, интересно посмотреть это в целом, то есть как было соотношение. Но там, собственно, одна из главных особенностей, которая бросается в глаза сразу, он выделяет тоже вот, как, на манер, опять же, классический манер, выделяет сразу то, что он считает принципом, который предполагает Декарт для своих доказательств. То есть он пишет как бы сначала принцип, грубо говоря, принципом, потом их комментируют, а потом показывают, что вообще с этими принципами ничего не так это. То есть он их сам страшнее. Да, он их сам. Но он утверждает, что это все Декарт и Декарт. Ну, то есть там той степени оригинальности, которую, конечно, демонстрируют там поздние Крымы, там еще нет. То есть он гораздо ближе, как сказать, мейнстрима. Хотя посмотрим. Пытались какой-то за что-то включить. Ну, в смысле, за латин, когда Гальганини был коротко, и, по-моему, потом того же самого Фабрина вообще на 60 дней писали фильму. Вот за то же что-то такое. Нет, то есть фигура очень интересная, но в данном случае главное интересно, что это очень развернутая и подробная реакция. Да? Потому что для Конкурса на самом деле это совершенно не важно, естественно. Ну, то есть важно, но вот в таком виде, как я продемонстрировал. А для Кразумеля необычным образом как важно. То есть он реагирует именно на медитацию. То есть он пытается с ним как бы так серьезно спорить. Поэтому я рад давно за то, чтобы к сожалению, меня, по-моему, никто здесь не слушает, я не могу, я предлагал. Нет, у нас если там переводить, то там... Не, понимаете, это все-таки, во-первых, это все-таки скорость Декарта, что гораздо более для публики, достаточно. С Паскалем уже тоже будет какие-то... А во-вторых, это будет все-таки маленький, я же сказал, что страница 60, эти возражения. Нет, ну а как, а случится дальше в отношении монахи, не это я не в курсе, я тоже не подробно тоже. Понятно. Спасибо большое. Может быть, есть еще вопросы? Вот известно, что полемика вокруг жизни, признака жизни, это то, что 17 веке вообще держит напряжение, там, особенно с языком и так далее. И предлагалось в группе, если бы спор по поводу национальной жизни. Вы сами рассказывали. А как вообще тоже Олег, например, соотносились, когда он говорит, что с одной стороны с нижней стороны живое и неживое отделяется интусом? Да, а с другой стороны есть и национальная жизнь, интеллектуальный акт. То есть как эти два признака сталкиваются? Ну, the answer is very simple. Not at all. It's two different concepts. The concept of life is equivocal. But I'm interested in the question, first of all, how do people around Ariaga try to unify the concept of life? So especially Suarez, Botano. And there is a whole subsequent discussion also including Popcorn and a lot of other forms. Which field I have not yet addressed. But then I'm also interested in how this evolves into the effect of these discussions on the novatoris. So in Descartes you find no discussion of intentional life. It's very remarkable because the immortality of the soul is grounded in what Ariaga calls the intention.
And in Spinoza, I will find no discussion of physical life, but only conceptual life derived from the life of God. Mm-hmm. So I believe that early modern theories of life should, or our reconstruction of early modern theories of life must always engage this dual perspective. You must always have both sides of you, and then you can see which side is missing in some places, or how both sides are put together. It was a huge problem, up to and including Leibniz. Only vanished with Kant. Like everything else. I have a very brief question, a very deep one, since I'm not familiar with the text you were talking about. Wasn't there an analogy which not at all a notion of what is called later on metabolism? Since the principle as such, the change, the chemical change from one substance to another, was well known since Paracelsus, I don't know, yes. Well, the problem from an Aristotelian point of view is not the change in the consistency of the stuff. Mm-hmm. So it's clear that food must in some way convert living matter. Mm-hmm. Living matter being this thing, the stuff, the material, the constitution. But the problem is that in the Aristotelian context, the notion of place is tied to the notion of matter. Mm-hmm. So it can always only be one continuous piece of matter in one place. Mm-hmm. But for assimilation, you would have to require that somehow two kinds of matter can be in the same place. Yes. And that's not possible within the Aristotelian thinking. I have never read the books you're discussing, but I wonder whether Leibniz has been interested in some of this discussion. And after that, you spoke of force at T. And did Leibniz know his, this part of this biological, let's say, part of the questions where he spoke about him? He has read one book on this and he has made an excerpt. Mm-hmm. But probably not asserting this, because Leibniz, this is very provisional, it will take a lot of work to substantiate this, but I believe that as far as life is concerned, the influence of Hermetic philosophy is much more important. Mm-hmm. Hermetic philosophy thinks from the top. They start with the living God, or Demiurge, or Abraham, or whatever you find in Shabbat, and then every other form of life is just deficient or something that participates in this peculiar form of life. And the people I've been talking about today, they take this alternative approach, trying to identify something in the sphere of what we would call today organisms that takes them a particular